По материалам учредителя Академии Совета экономической взаимопомощи Сергея Евгеньевича Дорошко, Галины Петровны Самариной, экономической разведки Нечволодова Сталина. Лабораторная работа по системам морозилка-будильник. Доклад 1. Исполнитель курсант группы 2021 Александр Викторович Лунев. Чем Академия СЭФ будет заниматься? Экономические теории, модели, методы, учебно-методические пособия, космоносферная, межотраслевая, межгосударственная парадигма управления Дорошко-Самариной. Авторы регулярно с 1970 по 2023 годы задают вопросы. С 1997 года по сегодняшний день издаются книги, учебные методические пособия. Для лучшего понимания космоносферных систем Дорошко-Самариной авторы решили разработать вводный курс, рабочее название «Мурзилка-будильник», для курсантов Академии первого года обучения. Для этого достаточно ознакомиться с дальнейшими материалами. Космоносферное моделирование систем Дорошко-Самариной, начальный курс обучения курсантов Академии по системам Мурзилка-будильник, эффективный инструмент научного познания мира и мощный механизм проведения научных исследований. Чем Академия не будет заниматься? Пользоваться даровитыми в кавычках экономистами, одаренными в кавычках системщиками, талантливыми в кавычках философами, фантазерами, космологами, уникальными в кавычках нобелевскими лауреатами, гениальными в кавычках математики, непревзойденными в кавычках программистами, уникальными в кавычках разведчиками, первого главного управления контрразведчиками, талантливыми в кавычках философами, историками, космологами и прочими всех стран. Претензии аналогичные, как и к даровитым экономистам. Сколько кризисов они организовали. Можно убедительно доказать, что их деятельность нацелена на уничтожение суверенитета государств, человечества. Это даже в рамках несовершенного, порочного международного, римского, морского права классифицируется как военные преступления. Даровитые экономисты всех стран, как и остальные, одаренные, талантливые, гениальные, уникальные, непревзойденные организации стояли у истоков сионо-фашистского беловежского переворота, активно участвовали в ограблении и развале СССР. Поэтому даровитые экономисты, как и остальные, также являются военными преступниками благодаря деградации образования. По мнению Сергея Евгеньевича Дорошко, если заврались академические историки, то как заврались тупые академики, нобелевские лауреаты, философы, теологи, физики, математики, юристы, экономисты, социологи, политологи, маркетологи и прочая академическая, нобелевская выгребная яма и паразиты. Вспомним также язычество предков, славяне, внуки богов, Дмитрий Белоусов. А также вспомним поход Ватикана против альбегойцев. Какую цель преследовал Ватикан? Ольга Семенова, Роттердам. Академия будет изучать математику и программирование. Пусть сначала на уровне Excel, это будет делаться в первые 2-3 года. Курсанты СЭФ исключительно на основе космоносферных систем Дорошко-Самариной, известных в том числе как русские, космоносферные, межотраслевые, межрегиональные, межгосударственные, идеологические, законодательные, управленческие, генетико-нейронные системы искусственного интеллекта на всех иерархических уровнях, рабочих мест первый уровень, участков второй уровень, цехов третий уровень, предприятий четвертый, регионов пятый, отраслей шестой, государств седьмой, межгосударственных восьмой, надгосударственных девятый, геоэкономических десятый,
геополитических 11, идеологическое законодательное управление 12-14 уровень, генетика нейронных систем искусственного интеллекта 15 уровень. Первое. Главная цель Мурзилки – продолжить отработку космоносферных неинвазивных технологий Сергея Евгеньевича Дорошко и Самарина по управлению массовым сознанием, мировых СМИ, интернет-блогеров, научно-общественных, а также научных центров силовиков государств-членов ООН. Это, естественно, вытекает из всего комплекса космоносферных, идеологических, законодательных, управленческих, генетика нейронных систем искусственного интеллекта Дорошко-Самарина, а также ноосферных моделей Дорошко-Самарина по бактериологическому терроризму, расширенных авторских секретных исследований 40-летней давности, «Звездные войны» и альтернативная информационно-биохимическая, экстрасенсорно-энергетическая форма ведения современных войн 21 века. Второе. Главная цель монографии – остановить Испанку-2 или коронавирус. Масштабное 20-кратное сокращение белого населения США, ЕС, СССР в 2023-2025 годах, 2029 год. И далее уничтожение населения Китая, Индии и других государств-членов ООН. Дать прогноз расчленения всех республик СССР в 2034 году. Для этого использовать космоносферные модели Дорошко-Самарина, прогностические модели, солнечная активность, прогноз мировых финансовых, экономических кризисов, революций, переворотов, военных конфликтов с 1993 до 2072 года. Дорошко Сергей Евгеньевич, прогнозирование в 1993 году. А также лингвистическую, библейскую модель о том, что Моисей водил еврейский народ по пустыне 40 лет, а наш советский народ превратили в бездомных бомжей, без территории СССР, вводя по рыночной пустыне страны, в которой уничтожена вся промышленность. Третье. В рамках космоносферных систем Дорошко-Самарина побороть боязнь перед математикой, в том числе перед теорией вероятности. Математику, по мнению Сергея Евгеньевича Дорошко и Галины Петровны Самариной, не понимая базовые основные ограничения Колмогорова, неправильно излагают теорию вероятности и путают тем самым человечество. Четвертое. В рамках космоносферных систем Дорошко-Самариной научиться формировать начальные уровни законодательств и космоносферных юридических инициатив. Например, по военным расходам государств-членов ООН, для которых подготовить нормативную законодательную базу для всех стран. Доказать, что сегодняшние потери по военным расходам государств-членов ООН в конечном счете приведет к уничтожению цивилизации и всех стран в условиях климатических потрясений. Пятое. В рамках космоносферных систем Дорошко-Самарина построить наиболее простые управленческие законодательные модели, например, по военным расходам государств-членов ООН, необходимые для эффективного космоносферного выживания цивилизации. Далее, пункт 6 и много других пунктов, которые будут изучаться в Академии. Неравнодушные люди к своему будущему и будущему народа могут узнать многое в Академии, не имея никакого образования. Благодарю за внимание.